Наступний прибулець Романовська Слобода. Наступний прибулець Максима Данки. Наступний прибулець Мілецько.
Йога. Наступний прибулок Ігнатенко Євгеній. Автобус. А мне троллейбус использована. Тут значения не имеет. Автобус, троллейбус. Нет, конечно, трамвай. Мы же поездки покупаемся. Да, это лучше. Все поедут, считали, 5 Вы читайте там, что ли, 6 ребят.
круговое кольцо.